И привет, привет. Я краб. И мы на третьей карте. Ну что, в принципе, все, let's go на эту Правда, ты думаешь, то что мы стол заспались я не думаю, что не смел тебя пить и Ну ладно. Ну, в принципе, если его не будет, то я, его забачу. Пырлоу. Я что не Чё когда? Чё когда специально включаем режим бодика? Молодец. Борт ты сюда. фиг вы делаете. Фиолка. Думаю, что именно с петуха так было-то да ем. Не знаю, что из богато мало. Ну, я думаю, понял. Потом мало я хотел в сказать, что должно вообще сколько тык брата ну, сносится, но сносится я как то за мало. Боже, богато. Будет за сносится. Ну, короче. думаю, это понятно. Кстати. Кстати. Что э, я еще хотел сказать? Э, по поводу того, что, кстати, что я планирую, допустим, на потом взять что я вам уже тоже много все рассказал. Но хочу еще сказать по поводу типа собственного типа магазина, магазинчика. Там, где я буду продавать не сопроводы, ничего такого, потому что я их не делаю. А я буду продавать там фул 6 с кашкой вышкой, там. В принципе, 6 подкову. Типа но, ну, опять же. я думаю, тоже будет не скоро. Ну, это тоже в будущем. Просто, что вы знали. Будем. Если, допустим, я за день так я могу, допустим, 5 фул 6 получить, то это, ну, допустим, а это за день. Я так 8 месяцев играю. То они уже 100% не могут куда-то садевать. И куда ты самый баланс на 200, допустим, ну, на 100, на 20 тысяч, там, еще 6, типа, ну, 20 миллионов, там, и так далее. И что же, куда же я, ну, я трачу? Ну, а совершенно не буду, допустим, продавать, ну, да надо. так что, получается у нас? Получается то, что я буду продавать чувств. Ну, слушай, с кашкой вышкой. Це, мне кажется, я на постоянке буду продавать, ну, я почну продавать. Ну, в плане цей, цей товар я думаю винный да, ну, типа. Ну то что пол шесть. Кашка. Это самое типично, самое обычное. В плане. Ну, короче. В плане, шо? Ну, типа, со всем надо, все все даже не уметь Ну, фул 6, я фул 6. Типа, рюкзак. броник, шлем. Ну, и сюда подавать. И тут у нас бедный бомжик. Ты что, я подумал, честно, я подумал, в... да, что, кстати, цепо. Нафига носить? Шо я на видеть? Бачу, вы на постоянке сюда ходим. Ну ладно. Ну, ну чепучек, ты, ти, что на себя привлекаешь ты еще взял вот свой ночник Шлем ночного видео. И у меня еще интернетик подвисаем. А ну. Мобильный. Мобильный тоже. Ну mm, да. Что? Фу. Все сложно. Фух. Бум -бум. И наконец-то и сейчас бьем и бежим на раку. Мы по рецепту один. И за то, что так тихо на третьей карте, я не удивляюсь. Я знаю, что здесь там 10 почки крысят друг друга, но друг друга крысят такой миссия, что и не бачить. Есть И опять подвисаю интернет. Интернет у меня дуже часто. Когда я перехожу на мобильный, он мне показывает, что я не могу в мобильный интернетом заходить в папку. А раньше я как-то заходил. Свои файлы, фон... ну, не было. А сейчас требую кик мобильный. Например, зачем ты шлем ночного я взял? Что, пишу с шестым родником на башнячку. Чел, конечно. Но не удивляешь. Так, двадцать первая минута. Да, это видео, наверное, будет около 20 минут. И выход был Ладно, думаю, как я буду бежать на выход я не буду вставлять. Ну, просто трата времени там все Не, ну провода правда, ваша, точнее, -то, трата времени. Кстати, уже слиточек есть. что ты думал хотел взять у тоже в шестому бронику но шлемочек шлемачок, я даже четвертый взял. я все его сплющу или у него был четвертый шлемачок. ой броник ладно Да, я заметил у меня четвертый рюкзачок. Кстати, этот тип них просто не двигается. Я не понимаю, что большинство типов, даже 90% моих друзей, особенно к штурмить и так далее, для них прибегают и И они, допустим, вот допустим вот так, допустим, для них типочек он вот так. Просто на одном месте, я понимаю, если бы они куда-то двигались, вот так, он не вот так. Типа на одну миссию. Я такие приколы не понимаю. Они просто противникам. Ну, типа, он показывает, где Все. Ну, буду... потом меня... а его... моя потом еще возмущается, что противники читеры. Ты что, от мне так хочется дождаться того момента, когда я, наконец-то, наберу себе нормальную команду. Ну, мы, допустим, делаем один челик, но вдвоем, ну, типа, скучновато. Та и на Кика скучновато. И тоже. там, я бы Ну, как я знаю, по своему собственному такой тип, который даже acceso, будет сильнейший что тебе, и будет очень интересно, да? с тобой тоже. Ну, все равно надо здесь год шукать. Я не здесь около года шукал такого челика. Ну, нашел через других друзей, которые, если честно, Ну, будут хорошо играть. Пацаны, если вы меня любите, то без обид. Ну, просто по факту. Только что флайерка не выпала. Интернет или что? За что мне такая? Ту -ту. Ну, я думаю, я рад, конечно, за я Она вообще, типа, не будет пить. Что можно? заставляем? Ну, конечно же... Ну, Объезжу в час, я буду, вот, наверное, бежать на... Ну, на выход. <гум> Ні флоєрки, нічого такого немає Да, відео буде, як мінімум за 20, 20 минут. Ну, no. no, у мене обычно там вс. Сьогодні, допустим, по 16 то воно все хорошо пошло. Завантажу стаметогане. Да, я, конечно, удивляюсь. Уже вдруг раз, ладно, ну, за два сезона. За два сезона. Типа, типа, ну, что, конечно. Ну, ничего значит одна команда, блин. Вместе, если ходить. Я не понимаю, такой прям полностью в оси еще даже не последний сезон, особенно начало, мы, наверное, и таки друг. Это вообще... Ладно, не будем про то здесь, просто... Я знаю, что такие есть люди. Ну, я, не, я ничего, не на кого не накажу, но... Я, ну, просто я к нему, тоже, я Логично. Ты как раз дубов фул шесть сразу идешь его профукать. Я не понимаю, что ты человек может хочешь его не профукать, а подняться из него вообще выше. Ну, то есть опускается еще, еще. на щитину. И там уже просто что-то не поможет. Ну, думаю, понял. Так что у меня еще три сундучка осталь... остается. Так, сейчас пустимся. Покуда птичку. Типа и прики. спасибо, хороший дядя. Сейчас Так, О, слиток. Все, наконец-то удача повернулась. На не повернулась не прям уж полностью промыки, Ну уже. Ой, если я, честно не так стрюм. Ладно, патроны выканем. Я хорошо тут дамажит. Я умираю сама. еще патрончик. Вот с Из трупа челы. За Так вот. Теперь залекаться. поищи взять. Все. Теперь можно идти. Хотя бы одна птичка была и патрон. А буду я допустим, челик. Все. Я ск сквозь, сквозь допустим, ну, промахнусь, допустим, хотя бы пять патронов. А все, потом прыгать то на сковородку. Ты хотя бы одна аптечка, надо, чтобы было. Ладно, в принципе, я наверное лучше через школу иду. Ну, ладно. Типочки у нас. Наблюдается, даю 12 минута Ну я уже и не приду. Ну и в принципе, а за вами был краб. И подписывайтесь, ставьте лайк и пока-пока.